Ну они, они говорят, что да, она повлияет. То есть это как бы важная падия. Пока нам тяжело понять, каким образом это произойдет, но она действительно повлияет. Но я думаю, что здесь еще одна какая-то смерть должна быть. Это еще не конец. Так. Но хочется верить тогда, что это будет смерть какого-то врага Украины. Так, это не будет смертью. То, то, что там показано, что там в Кремле, я уже говорила, своя очередь, которая хочется, чтобы побыстрее двигалась уже на тот свет. Такое впечатление, что есть еще опасность кому-то из видных политических деятелей. То, что касается мира в целом. И тут еще тоже есть, ну тут принимаются все меры безопасности, то, что касается саммита, понимаете, вот подготовка к саммиту, потому что то, что кремлевские палки в колеса вставляют, это да, у них, видите ли, уязвленное самолюбие. Так, и мы это видим, тоже буквально после записи того интервью сразу начались замахи на лидеров других стран. Что ж, тогда Хочется Нет, это сказать. хорошая подия, да, мы только еще не понимаем, как. С одной стороны, ее можно разобрать, но просто там есть несколько вариантов. А в целом все равно оно играет на руку. Ну, посмотрим еще что. Еще что-то должно сдвинуть. Для украинских лидеров зараз я на их ждет. Есть. Остается, у меня был расклад. Ну, это ж вот это Димон, как я говорю, Медведев, он же выступил, да, типа как, ну, это ж такое понятно, что это говорящая голова, что нему не следует прислушиваться внимательно. Но то, что он говорящая голова, да, и то, что у них в планах есть, остается наивысшая опасность передвижения перемещения для Зеленского, для наших гетьманов, Залужный тоже сюда, да, несмотря на то, что он находится в другом месте. И тут еще то, что они плохо, то, что они объединили усилия еще с внутренними врагами Украины. Ну, или же теми, кто, ну, не хочет. Э, или же хочет видеть, э, ну, своего кого-то в кресле э, президента Украины. То есть опасность наивысшей степени. Причем для Зеленского не только ему, его семье, особенно его... Там надо просчитывать все нюансы. Буквально все. Але все ж будемо сподіватися на те, що спецслужби теж розуміють, що да, це не да, і готові да. будуть зупинити uh, усі спроби. Тоді перейдемо до наступного питання і не можу не запитати про Харків, тому що кожного дня це дуже сумні звістки з великою кількістю жертв. На превеликий жаль, ціль просто знищення міста. Чи є можливість взагалі якось зупинити ці масовані обстріли, які відбуваються? уже да. Это... Видите, понимание того, что. Харьков они не возьмут, и Харьков изначально не их, а они рассчитывали совершенно на другое. Они же рассчитывали тоже очень быстро его. Ну, Киев за три дня, а Харьков там за пару часов. Они же думали, что с красной дорожкой. Вот и от того момента у них вот идет ненависть к Харькову, к могучему, стойкому. Но, к сожалению, еще опасности остаются. Это элемент... Они же сами показывают элемент своего бессилия, а с другой стороны это нагнать страха, к сожалению, то, что вот так демонстративно, цинично наносятся удары именно все, что связано с людьми, с, э, с жилыми домами и прочее. Просто вопрос в другом. Тут выпадают карты международных организаций, куда они смотрят, да? Куда они смотрят? Когда цинично по домам, по жилым домам в течение двух с лишним лет э, так цинично уничтожается город. І що нічого не видимо є зараз такі чутки, і давайте ми зараз спробуємо їх або підтвердити, або спростувати, які теж стосуються захисту Харкова. була інформація про те, що розглядається питання ведення військ НАТО в Харківцях. Давайте подивимося, чи дійсно таке можливо, і чи буде це виконано іменно війська НАТО? Войска надо, да? Будут в Харькове, вот в самом Харькове. Будут войска НАТО. Оно еще рассматривается, смотрите, поэтому действительно рассматривается. Ну-ка, небольшое количество войск. Знаете, вот на самое ближайшее время я этого не вижу. Здесь какие-то э, другие должны быть э, погии, чтобы вот эту ситуацию облегчить, скажем, Харькову. Ситуация должна быть полегче. Просто здесь есть некие нюансы ну, давайте будем верить лучше. Это... Здесь есть некие моменты, о которых говорить пока еще рано, чтобы не навредить. Також была информация про то, что буквально нескольких систем Патриот достаточно было бы, чтобы защитить Харьков. Давайте тоже подивимося, что это несколько реально. Систем. Это реально, что несколько систем Патриот защитит Харьков. Ну, видите, он-то защитит, но их быстро уничтожит. Расстояние. Это э, тогда надо как-то э, предпринимать меры, чтобы защитить эти системы Патриота. Потому что не секрет, мы знаем, что... Обраковывая всю информацию, нам их и не планируют надавать. Тут не, тут сейчас мы посмотрим. Даже, смотрите, исходя с точки зрения Киева, мы же знаем, да, умудрились и даже ну, нанести ущерб. Ну, был такой момент. Расстоя... Даже с расстоянием тут тут очень близко. Защиту харькова Здесь опять, здесь намек идет на, опять мы скажем так, давайте еще определенного момента дождемся, чтобы эта ситуация, я очень надеюсь, что она повлияет с положительной точки зрения на Харьков. Разрушить и уничтожить Харьков они ну, не смогут так, как они его хотят, не смогут. А, також командир чеченського підрозділу Ахмат погрожує захопити Миколаїв, Одесу, Харків. За Харків ми вже зараз поговорили і для загрози для міста. Миколаїв і Одеса. Чи є загрози наступу і як, власне, ворог буде намагатися знищити? говорять о захваті Ніколаєва. Ну никак. Ну, с одной точки зрения, никак. Тут. Это просто невозможно. Тут сразу десятка мечей. Здесь не выпало, на жаль, такой карты. Видимо, вопрос немножко по-другому задала. Потому что я уже на такой вопрос отвечала, и там выпадала карта, карта дурак. То есть, ну. Ну, тиктокеры. С другой стороны, да, это карта еще интернета. Но что можно взять от тиктокеров? По-другому сказать, если внутри тут э, тоже вот такой значок, как у карты дурак есть. Ну, то есть это э, такое самолюбование. Больше ничего. Мы знаем, что их действия на самом деле, на самом деле из них только хоро... их ставят только в заград отряда, да? Всю их, вот эту спесь наши ребята быстро сбили, когда еще э, все, что касается Киевской области, и вот когда они шли, и когда их уничтожили, и полностью, когда пугали, что чеченцы там где-то высадились или подошли, быстро было с ними покончено. Бежали в разные стороны. На сегодняшний день никаких загроз. Только опасность воздуха. Давайте також подивимося, закінчується травень місяць, на превеликий жаль, досить складний місяць для України. Як він завершуватиметься? Які події відбуватимуться в цей тиждень, і які можливо загрози існують для України цього тижня? Но опасность с воздуха сразу остается. Ну, понятно, тут ну, как вот они берут по переменно. Вот здесь тоже, здесь карта ребенка выпадает, и опасность, серьезная опасность детям. И у меня сегодня в раскладе выпадал, вот прям дословно говорю, сочетание карт, которые говорят о окончании учебного заведения, ну, то есть окончании учебного цикла, это все, что связано с выпускными, то, что связано там с последними звонками. Очень надо быть предельно внимательными. Очень. И то, что касается там карты еще праздника, мы знаем, что в Киеве день города. Мы знаем, что я не знаю, в, как, в каких других городах, может быть, в ближайшее время или там в течение там, ну да, ближайшего времени день города. Очень надо оставаться бдительными, особенно если там, не дай бог, минирование, отнестись очень серьезно к этому, просто серьезно. Потому что вот видите, вот какое-то что-то вот у них желание такое, ведь нацелено они на самое дорогое, то, что у нас есть. Дай Бог, конечно, чтобы здесь не получилось этого а слова совсем, чтобы это вернулось им в огромном количестве. Все-таки есть надежда, что здесь двойка. Ну, предельно, предельно внимательно. Вообще, что связано с детьми. С учеб... Ну, понимаем, что уже где-то учебные там процессы закончились. Ну, вот очень бдительными быть с детьми. Это мова как раз таки про теракты и небезпека самовидных. Да, опасные. и теракты тоже остаются. Под... Вот вы хорошо дополнили, что теракты тоже остаются. Что еще дать Украине? Последние дни. Ну, я так понимаю, еще желание еще по инфраструктуре. Все-таки у них. Башня падает, идет опасность. дроновая ракетная стрельба. То же самое, то, что касается младшего, да, здесь карта подростка тоже очень внимательными надо быть. Мамочкам и детям, там, где тоже, вот, ну, уже сказали мы, там, где много людей, опасность именно теперь. Они немножко сместили ракурс на то, что, я понимаю, это невозможно сказать, что мы привыкли к обстрелам, да, к воздушным тревогам. Это жутко, жутко говорить об этом. Но вот еще какие-то вот негативные действия попытаться сделать изнутри. Слава богу, уже спецслужбы наши предотвращ... предотвратили это в Киеве. Поэтому оставаться надо очень-очень предельно внимательными. На это направлены, ну, прямо все силы. Все силы, чтобы этого не допустить. Но еще у них вот опять, да, остается все, что связано свет, но ну, это свет такой уже, как я понимаю, они тут уже нам наделали дело. Теперь, э, как я понимаю, еще вода, вот что-то с водой нам сделать. Либо где-то отравить воду, либо где-то пустить нам воду, пробить нам воду. Що ж, але знаємо про те, що дуже багато їх планів до реалізації не доходять і uh -huh. ще на початку в Тому будемо власне на це і сподіватися. Але тим не менш пильність краще не втрачати Червень Місяць я розумію, що трішки забігаємо наперед, але давайте подивимося, чи і... У червні буде легше, чи у червні буде більше все ж хороших новин? Чи все ж таки він залишиться стабільним для України? Він дві тисячі. Ну, если в целом говорить, то здесь какие-то позитивные моменты достаточно позитивные должны быть для Украины. Мы еще будем рассматривать больно, более детально, потому что здесь, знаете, как вот такая карта, э, поскольку э, ну опасность, опять же, да, опасность обстрела она остается еще пока. Будем смотреть детальнейшее. Ну и вот какие-то, опять же, какие-то нехорошие действия. Вот сейчас они направлены на какие-то подлые, нехорошие действия. И причем, еще раз, это касается не только Украины, потому что в Украине идет война, а вот это такие коварные, низкие, подлые действия, направленные по отношению, я понимаю, так к европейским странам. Ну тут карта мира выпадает. Вот мне просто удивительно, сколько могут смотреть на все это э, западные партнеры на этот весь Безлот. Ну, прямая страна-террористка, ну, просто ну, во всей красе. Еще раз говорит о том, что какая-то на самом деле война. Несправедливая. На провеликі жаль так. що ж далі будемо дивитися ближче до червня? Ще да, більш конкретно вони будуть більш насиченіші? А, також е, заява прозвучала, що Польща буде розглядати ворогідність того, щоб збивати російські ракети на західній території України. Чи дійде до цього справа? Чи дійсно вони наважаться на такий крок? Польща відбуватися ракети. Российские ракеты на Еще вопрос не решен. Видите, этот вопрос поднимался. Уже когда-то такое было, что Польша предлагала, что мы можем закрыть своими патриотами, да, или системой защиты в западную, западную часть, Запад Украины. Ну, опять же, это опять намек на то, что кому-то бы этого очень не хотелось. Мы имеем в виду здесь не только Кремль, конечно, тут интересы Кремля, да. Но Кремль очень не умело дел, дел, дергает за веревочки, то есть э, поэтому здесь э, мне тяжело ответить на этот вопрос. Здесь э, как-то видите, выбора, выбора, выбора. По итогу закроют больше. такой конечно шанс есть вот сегодня показывает такой шанс есть небольшой что Польша закроет нам какую-то территорию и это знаете что может быть это после может быть вот это и даже может быть больше что-то изменит какая-то трагедия должна произойти ну то есть к сожалению понимаете пока вот эта Европа будет чухаться к сожалению, пока что-то там не произойдет, причем это может быть с большими жертвами. На территории самой Европы. Да, на территории самой Европы. Вот тогда, знаете, тогда вдруг, тогда они вдруг начнут как-то по-другому смотреть на эту ситуацию. То, о чем мы ну, достаточно много времени предупреждали. А вообще Украина у нас будет закрыта. Ну только ну позже она будет закрыта чем-то таким мощным и современным, достаточно современным. Но ну, имея такого безумца соседа... так. Причем вся территория, здесь вся территория была закрыта. На сегодняшний день, який найбільш ворогидный сценарий завершение войны, или вообще он сейчас проглядает? На сегодняшний день на сегодняшний исходя из сегодняшнего повторяю исходя из сегодняшнего дня как закончится война Ну, здесь они говорят постепенным, как закон. В принципе, они показывают одни и те же карты. Вот все равно одни и те же. Э, уходом. Ну, это может быть постепенный уход. Потому что, смотрите, девятка. У нас идет десятка, это полная семья. Девятка. То есть какую-то территорию, вот этот Паш, э, да, Паш Пентакли. Это территория с богатыми дарами. Мы ее все равно себе вернем. Вот просто мы ее себе вернем. Здесь по поводу этой территории, вот именно по поводу этой территории могут быть разного рода споры, склоки, ссоры. Причем это не только Украина да, будет высказывать и отстаивать, что это наша территория. Там между собой, где-то там изначально, как они там делили, как они ее хотели, то есть все равно она возвращается в семью, да, под украинский флаг. Еще раз, как говорят, все равно мы себе вернем все свое. То все территории с часом все ж Да. Туда. Несмотря на то, что там они хотят и делить, и разделить, и оставить, ну пусть делят свои территории, отдают свои территории. А, то есть, если подбить выставки, то сейчас все же тем временем нас попросят отмолвиться от від определенной территории для того, чтобы завершить войну. Э, да, потім... каким образом, да, каким образом тоже. Тут э, это очень интересная карта, вот именно в этой колоде, когда глаза завязаны, есть разные мнения. Каким образом это произойдет, э, очень тяжело сказать, да как мы будем выходить. Но в любом случае мы вернем эту территорию. Вернем. Вот все равно карты изначально показывали, что они будут уходить. Причин на том может быть много, и они разные. Ну, а, но остаточно все равно они уйдут. Мова за Донечину зараза, да. Ну да, похоже, похоже, походу да, хотела сказать, потому что где у нас богатые дары? Там где? И причем там есть нечто такое по картам, у меня было то, что нету, вот есть реестр, да, что там есть, то, что там может быть, что там, раз... ну и прочее, прочее, но там есть еще что-то, что это долгое время скрывалось.